Ну что, у меня приключение тут приключилось. Всем привет. Лайк, подписка сразу. По ходовой, короче. Еду, съезжаю на дорогу. И такой съезд с путевопровода, правый заворот такой, ну, как по спирали вниз идет, такой с моста съезжаю. Заезжаю на вывернутую, ну, чуть притормаживаю. Ну, там достаточно такой, ну, сильный склон. И у меня что-то такое щелк, блядь. И выезжаю уже на дорогу, и у меня руль начинает это. Как будто что-то сдвинулось, какой-то он невнятный, ноль пустой стал, как будто колеса что-то там отвалилось, короче. Ладно, что-то доехал, клиента довез, посмотрел, вроде все нормально. Поехал дальше, езжу, вот эта непонятность с рулежкой. Вроде ничего не стучит, ничего не гремит, все нормально. Ну ладно. И у меня подошло время делать замену масла двигателя. И когда заезжаешь в маркет, меняешь масло, там делают осмотр ходовой. Приехал заменить масло, смотрим, там все нормально, типа ничего не болтается, все на месте, ничего не оторвалось, не это. А руль какой-то непонятный. Думаю, ну ладно. Записался на следующий день на развал схождения. Но потом все-таки решил, думаю, это была пятница, на субботу записался. Думаю, нет, поеду в понедельник, чтобы гарантийщик был. У меня засвистел ролик на ремне приводном. Вот, сегодня еду туда, буду жаловаться, то, что вот эта ситуация произошла, делать развал схождения. Причем поездил, все как бы более-менее нормализовалось. На вывернутых колесах машина постоит, опять какой-то непонятный становится руль. Прямо с прямыми колесами оставляешь, или там сколько-то поездишь, где-то на каких-то кочках протрясешься, раз нормально становится. Я не знаю, что-то какое-то у меня подозрение, что у меня сдвинулся там краб правый. Интересно просто вот этот момент. Что так? Так что вот такая история. Плюс, что у меня еще? Мне вот вот этот звук, я не знаю, слышите, не слышите? Такой прям как будто что-то подклинивает при вращении руля. Может рейка, может рулевой наконечник, не знаю, короче. Надо смотреть, это всегда был, ну это давно уже есть такая история. Плюс педаль начала подклинивать. Подклинивает педаль. ВДшкой забрызгал, вроде меньше стало, но иногда это щелкает и прям таким рывком возвращается. Если долго ездишь, оно нагревается, перегревается, перетирается. Так что с этими вопросами едем сегодня в Ладу. Будем это им все проделать. Посмотрим, что сделают по гарантии. Такое предчувствие, что там что-нибудь протянут, сделают развал, только ролик, надеюсь, поменяют. Ну, с педалью хуй знает. Ну вот это еще, блядь, вот это рейка, наверное, мне кажется, вот это превращение руля. Уже поменяли бы эту мне рейку по гарантии. Плюс еще выйдет ролик. Сейчас договорился, Ладу оставлю. Пойду в Фотон, буду снимать. Ну что, время вечер. Забрал машину я из сервиса. Надо было ролик не заснуть до этого. Но чуть-чуть есть. Они, видимо, его смазали, шум ушел. Одефектовали ролик натяжителя ГРМ. Будут менять по гарантии. Заказали, будут менять по гарантии. Развал исправили. Было левое колесо. Не развал, схождение поправили. Левое колесо было в какую-то сторону загнуто. Правый развал чуть-чуть сбит там, но он в желтой зоне. Говорит, не регулируется. Но как мне помнится, там есть болты с эксцентриком, и можно выставить. Но, в общем, они развал не стали трогать, только схождение поправили. Машина поехала ровнее, аккуратнее. Ну, как бы лучше, прямо ощутимо. По шуму в рулевом, ну, сейчас попробуем. Здесь вот на месте. Бля, вот этот вентилятор работает. Бум-бум-бум-бум-бум. Походу. Вот это вот. Типа это электроусилитель руля. Так себя проявляет. И они сделали только массы, протянули. Вот видите, обороты скачут. Когда с кондером работает, обороты плавают. В общем, массы протянули. Ну, также шум это остался. Мне плевать.
в принципе. Если там ничего не клинит, и это электроусилитель руля, буду ездить пока так. Как будто бы машина, или они, кстати, могли еще перепрошить ее, сделать какие-нибудь обновления по программе туда-сюда, снести, заново зашить, что-нибудь там, диагностику сделать, все это электронных систем. Машина как будто на низах начала лучше ехать. То ли массы они протянули, то ли еще что-то сделали. В общем, машина как будто начала лучше ехать. Единственное, вот этот холостой ход, когда включается кондер. Машина как будто плавнее и тяга снизу появилась. Не знаю, с чем это связано. Может, просто в сервисе постояла. Погода сменилась. Тоже так же у меня машина реагирует на это. Погода поменяется, жарче, холоднее становится, по-другому начинает ехать. Вибрации вот это только сейчас забрал машину, что-то начал. Блин, ну вот после того, как что-то там начинаешь искать. Ладно, надо ездить, заработать, не заморачиваться. В общем, 1100 отдал я за развал схождения. Остальное все было бесплатно. 1100 развал схождения. И это, кстати, дешево. Я потому что вот куда заезжал до этого, там в зеленке по 2 рубля просят. Может, из-за этого и развал не регулируется, то что 1100 делают только схождение. Ну ладно, машина едет ровно, все нормально. Через 7500 уже на ТОшку ехать. В общем, как-то так. Подписки, лайки, комментарии. У кого вот так же шумит руль? В крайних положениях почему-то. Вот сейчас не так сильно проявляется. Может, у кого-то оборот тоже так же плавает? Напишите.